Всем привет, дорогие друзья! Вы на канале Ремгар, и сегодня мы занимаемся натяжением ремня генератора в автомобиле Hyundai Getz. Сегодня мы вам покажем, как это сделать. Итак, значит, в некоторых машинах, особенно в Hyundai Getz, в некоторых вариациях, в некоторых комплектациях отсутствует натяжитель ремня ГРМ. То есть там нужно просто ослабить гайку, натянуть ее руками там, как можешь, или там ломом, и потом затянуть. Но это очень плохой способ натяжки ремня, он все равно будет ослабевать, и с нужным усилием вы не сможете натянуть ремень ГРМ. Там все предусмотрено для того, чтобы можно было установить натяжитель ремня ГРМ при помощи болтов. То есть, вращая болты и гайку, соответственно, можно добиться регулировки нужного вам натяжения, чтобы ничего не свистело и чтобы у вас была хорошая зарядка. Вот он, наш генератор. Вот здесь вот находится механизм, фиксирующий и закрепляющий генератор, для того, чтобы с нужным усилием был натянут ремень. Итак, значит, здесь видим, что он имеет вот такую вот конструкцию. То есть здесь просто один болт, который его фиксирует, и все. А на самом деле здесь есть вот такое вот отверстие, где при помощи двух болтов, дополнительно двух болтов и гайки, можно установить механизм натяжения ремня генератора, для того, чтобы можно было отрегулировать нужное усилие натяжения ремня генератора. Для этого нам необходимо купить, значит, болт вот с этим вот номером. Посмотрите внимательно, вот такой вот длинный. Вот такой вот короткий болт, опять же, вот с этим вот номером. И вот такую вот специальную гайку. Вот эти два болта можно заказать где угодно, в любом магазине крепежа. То есть, в принципе, если вы найдете, они все стандартные, одинаковые, не обязательно их заказывать именно по этим номерам. Вот с этой гайкой хуже. То есть, если есть умельцы, можно сделать из уголка, но лучше вот заказать все-таки. Вот такая вот гайка специальная с двумя отверстиями. Обычный болт и болт просто тоже подлиннее. Сначала откручиваем вот этот вот болт. Значит, вынули болт, открутили стандартный болт, который здесь стоял. Теперь собираем нашу конструкцию из двух болтов и гайки. И устанавливаем на место. Вот она. Установлена эта система из двух болтов и гайки. Теперь нам необходимо натянуть ремень генератора. Нужно сначала ослабить вот этот вот болт. Регулировать натяжение путем вращения болта, который упирается за вот эти вот ушки. Натягиваем по часовой стрелке. Для того, чтобы ощущать регулировку усилий натяжения ремня генератора, нам необходимо контролировать этот процесс. То есть мы должны руками, прямо можно трогать этот ремень и пытаться повернуть его. То есть он должен поворачиваться где-то на 90 градусов. Если натяжение слабое, то еще подтянуть. Если уже сильное натяжение, то ослабить. После того, как выполнили нужное натяжение, нам необходимо зафиксировать его путем затяжки вот этого вот болта.
После того, как мы натянули ремень генератора, необходимо проверить, чтобы он не свистел. Для этого нужно завести машину, проверить, свистит или нет. После чего включить все электропотребляющие приборы. Значит, какие электропотребляющие приборы включить? Это дальний свет фар, максимальную скорость вентилятора отопления, кондиционер, обогрев сидений и обогрев зеркал. И также звук на максимальную мощность. На этом все. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки, пишите комментарии.